Хочешь хинкали показать? Друзья, я впервые отведал хинкали вместе с Ладой в городе Кисловодске. Сейчас мы находимся в Анапе и с огромным удовольствием заказали хинкали с бараниной, нет, с говядиной, с грибами и вот такие вот хинкали месяца, клубника с творогом. И на удивление цены бомбические. И на супер удивление вы посмотрите, какой здесь стаканчик граненый в этом ресторанчике. Всем отличного настроения. Да уж.